Мішки з очами на виборчих дільницях голосування через інтернет, залякування та дезінформація. І це далеко не всі ознаки псевдовиборів у так званих ДНР та ЛНР. Про ситуацію на території псевдореспублік будемо далі говорити з координатором комітету патріотичних сил Донбасу Сергієм Гармашем, якого я вже вітаю у нашій ранковій студії. Пане Сергію, доброго вам ранку. Доброго ранку. скажіть, може, ви все ж таки маєте якусь якусь більш детальну інформацію про те, як це відбувалося у неділю саме в окупованих районах Донбасу. Що скажете на сам все так і було, як ви говорите. То есть мешки с овощами действительно овощи по гривне за килограмм, да, нам бы в Киев такое э, запугивания были. Э, собственно, делалось, делались не выборы даже, а делалась картинка для российских телеканалов. Э, очень мало было избирательных участков, то есть действительно создавались искусственные очереди для того, чтобы камеры эти могли снять. Это насколько я знаю, далеко не во всех, не на всех оккупированных территориях проходили выборы, собственно. Ну, их, наверное, невозможно было вести, провести, поскольку мы знаем, что тот же Безлер, это владелец Гурловки, так сказать, как бы скептически отнесся к этой затее вообще, к этим выборам. Опять же, не было, ну, если вы пытались зайти посмотреть на сайте ЦИК, да, мне было интересно зайти посмотреть, кто же там принимает участие. Мне вчера сообщили, что там народный депутат Александр Бабков избирается. Мне хотелось проверить эту, информацию. Не было, оказывается, на сайтах ни списков депутатов. То есть, Виборами это вообще назвати нельзя. Тобто поэтому... результати вже теж були написані заздалегідь, все було зрозуміло. Ну вот, судя по раніше опублікованому розговору Бородая там з Пургіним і Литвіном, как бы да, результати вже ну, естественно. Наскільки взагалі люди брали маса участь у цих процесах, якщо их так може назвать? <зас> Знаете, трудно просто оценивать массовость, поскольку, я же говорю, было ограниченное количество участков, поэтому людей было, в принципе, много, но э, сколько бы их как бы это выглядело, если бы участки были, вот, как, как раньше, допустим, при, там, при... При Украине, да, при украинских выборах здесь трудно оценивать. К тому же мы не знаем, сколько на самом деле сейчас вообще людей живет в том же Донецке. Да? То есть, по данным социолога, вот последним, которые я видел, там 40% выехало. Так. Да, мы не знаем, сколько из них вернулись после. Поэтому все это очень тяжело оценивать. Опять же, понимаете, вот перед выборами это мне вот мой знакомый рассказал: ходили агитаторы, так называемые, переписывали, как бы избирателей. И рассказывали, где они должны проголосовать и что с ними будет, если они не проголосуют. Поэтому здесь да, как бы реальную ну, оценку этим выборам нельзя, нельзя назвать волеизъявлением. Да, потому что многие ходили, потому что они хотели рисковать. реально хтось -то пошов, тому що дійсно там картошка по 1 гривні, це тоже важно для вели сейчас донецький. Ну є, конечно, такі, які дійсно для них важно самотвердитися, як в новому державному образованні ДНР. Ну, ну напевно, все ж таки про реальних спостерігачів те, що вже мова і іти не може. Ну, по-моєму, там вообще не було спостерігачів ніяк. Пан Сергій, ось скажіть, будь ласка, якщо ось після цих виборів ДНР і ВЛНР продовжують формувати свої органи влади, так то це фактично вийде так, що ми отримуємо варіант Абхазії чи Придністров'я. Як вважаєте? Я думаю, що ми його, к сожалению, вже отримали этот варіант при попустіті наших властей, по суті, кото довірилися цим мінським соглашенням, опять же подавленням Путіна і Запада, і в результаті, скажем так. квазиобразования уже начинают обретать реальные государ... черты государственности. Да? Хотя всем очевидно, что это марионеточные как бы образования и руководят и марионетки из Москвы. Но тем не менее, сейчас уже эти люди, если еще там, вчера еще, они были непонятно кем, поскольку они сами себя назначали. Да? То есть завтра уже они смогут говорить от имени народа. Уже сегодня даже. Поэтому как бы я считаю, что, к сожалению, конфликт вот этот на Востоке он консервируется, и, как знаете, любую болезнь, если ее не лечить, а вот оставить, как бы, чтобы она сама там, то в конце концов она приобретает очень острые хронические, даже неизлечимые формы. И тоді виходить, что из цієї ситуації випливає, що всім там домовленостям вже можна уже можно самоставити крапку, і, власне, що і Мінські домовленості це точно вже можу зруйнувати, не, так? зруйноваться. Ну, на самом деле Минские ще не виконувалися ні дня, в принципі. да, то есть как бы реального не было постійно шла война. Может быть, не в таких як ну, до 24 августа или так. Там, до 5 сентября, но она все время шла. Проблема в том, что если боевики вот сейчас в Донецке наблюдается просто колоссальная концентрация военной техники. то есть они готовятся к чему-то они это уже даже нельзя скрыть и они не скрывают как Украина использовала это время вот это перемирие два месяца ну насколько я знаю как говорят эксперты там военные На його ніяк не использують, то с не ефективно, скажем, так ми готовились к этой битве. Хотя, ну я, я уверен, что как бы, битва еще будет реальна. Ну а як взагалі тоді повинна реагувати? Что робити загалом українська влада от, після цих от зараз тоді що виходить? Що, що, що українська виходить власть не должна була допустити допустить эти вибори. А що вона зараз буде делать? Я не знаю. У Меня такое ощущение, это, конечно, не, не утренній розговор, но у все-таки ощущение, що сливається просто по каким-то договорі там секретним тайном. но его сливают. Поэтому что она будет делать? Ну, наверное, то же самое, сливать и дальше. Ну, а знову ж таки, за вашу інформацію, то наскільки стало і можливо значно є підтримка сепаратистів населенням, ну які хоча б тим, що залишилося на тих територіях? Ви ну, розумієте, в чому проблема? Ближе тот, хто ближе, да? Там інформаційний вакуум, ну української інформації там абсолютно нет. Люди живуть в реальному віртуальному світі, скажем так, абсолютно віртуальному, віртуальному, проросійському, про І Навіть ті, хто не підтримував сепаратистів, вони починають підтримувати, во по сути, по Но для них оскорбительно то, что Украина на них плюнула, извините, и бросила их в беде, и не поддерживает их. Ну и потому что как бы ну, Они живут в той реальности, которая есть Поэтому они начинают привыкать Человек такое существо, оно ко всему привыкает К сожалению, можно привыкнуть и к тому, что ДНР там, Тем более идет какая-то имитация там, вот, Выборов, там, демократии да. Может быть Поэтому замерить сейчас, кто их поддерживает Ну то есть это вообще невозможно Я думаю, что и там никто не сможет замерить Социологию провести, потому что люди не скажут там, Что они поддерживают ДНР, понимая, чем это закончится как бы, но просто я могу говорить о тенденции, о том, что как бы, большое количество людей, которые проукраинские настроены, они сейчас уже вот этот ну, патриотический пыл у них угасает. Пане Сергій, скажіть, а ось на території Донбасу, що залишається ще під контролем Україні, там опозиційний блок він здобув таку впевнену перемогу, так і це тоді виходить, як можна зрозуміти, що там дійсно переважають сепаратистські настрої, чи це можливо просто невдоволення нинішньої української українську Тобто ми якось частково це зачіпаємо. Можливо, є ще якась причина цьому. Юля, ну, во-первых, там люди не, как бы, не получили, не увидели никаких изменений, да, вот, как бы, у них остались старые власти, там, региональные, которые флаги российские поднимали, у них осталась та же милиция, те же милиционеры, которые мечтали о зарплаты, та же коррупция, только еще война добавилась, жизнь стала еще хуже, и они не голосовали, допустим, ну, в массе своей за оппозиционный блок, они, может быть, голосовали просто за кого-то, кто не, не из Киева, да, вот, кто кто не ассоциируется с этой новой властью, которая принесла еще и войну. Хотя за старых они тоже не хотели голосовать. И выборы на Донбассе, вот, на украинской территории, да, это, ну, на мой взгляд, это были самые грязные выборы вообще за всю историю. То есть при Януковиче такого не было. Там изначально блок Порошенко слил округа под Януковича. Они меняли членов комиссии, ой, простите, не под Януковича, а под партию региона. Да. Они меняли членов комиссии. Вот в Славянске, например, где победил муж Королевской, Солод, из 18 членов комиссии было 16 с Луганской пропиской. И их меняли буквально там вот накануне выборов. Некоторых членов, представителей комиссии меняли в день выборов за 15 минут до окончания выборов, да, именно под подсчет голосов. Поэтому назвать там выборы как бы тоже волеизъявление реальным, и то, что там люди поддерживают оппозиционный блок, я об этого не говорил. На самом деле мы не знаем, кого там поддерживают люди. Это, во-первых. Во-вторых, ну, действительно, у людей не было просто выбора. Там даже за блок Порошенко в одном городе, что шел бывший мэр, который руководил Приянукович. Ну, понятно, какой он там, скажем так, патриот, да? Людей, в принципе, не было выбора, не было украинской оппозиции там. Там была либо, ну просто старая, уже надоевшая, но знакомая оппозиция то есть был оппозиционный блок да. партия партии регионов, либо вот новое что-то непонятное, которое много говорит, но ничего не делает. Ну, вот в одном из интервью вы сказали, что не лише страх, а больше отсутствие выборов, умовили низкую активность выборов да. в целом на Сходе. Да. Я считаю, мысли, что страх там меньше. Страх, может быть, больше обусловил активность вот на захваченных территориях, на, сегодня, на вчерашних выборах. А как бы на свободных территориях там именно отсутствие выборов. Как вы считаете, какой сейчас должна быть экономическая политика государства в вот, этих районах? <клес> ну, проблема в том, что там вообще ее не было никакой. Вот Специфической восточной политики у нас, к сожалению, нет. Хотя есть колоссальная проблема, есть война, есть, скажем так, когда же признал я ценю, люди с моральной травмой да, вот на востоке. А политики особо у нас никогда не было, ни информационной, ни кадровой, никакой вообще по реабилитации вот этого региона. Поэтому, во-первых, она должна быть. Во-вторых, мы просто должны назвать вещи честно своими именами. То есть, если это война, то это война. Если Россия агрессор, то она агрессор. Мы с ней воюем, они там заключаем договоренности какие-то газовые и прочее. Мы должны создать все условия для того, чтобы те, кто хочет оттуда выехать, могли выехать и имели условия, где жить и работать. Они становились добровольными заручниками, заложниками вот на захваченных территориях. Потому что если сейчас те же сепаратисты начнут стрелять, да, и наши начнут стрелять в ответ, то мирных жителей уже погибнет гораздо больше, чем это могло быть Там еще летом, когда все оттуда выехали практически. Нужно создать условия, чтобы люди все могли выехать. Если кто не может выехать, чтобы их можно было вывести. Да. А дальше уже каждый сделал свой выбор. Тогда уже мы называем, что вот там враги и сепаратисты, и ведем с ними боевые действия. Все. А сейчас, вот, когда мы не называем вещи своими именами, когда мы играемся, просто какую-то дипломатию непонятно, а люди при этом все равно гибнут. Я имею в виду не только военных, но и тех, кого убивают там на захваченных территориях. И мы даже статистики такой не знаем. Просто знаем, что там ведется стрельба и все такое. Как бы... Ну, я считаю, что это, знаете, как ребёнок закрывает глаза, когда ему страшно. Но вот это ваш страх не проходит, то есть опасность не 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 уходит. Ну, тільки вот шкільних і важливих для нашої країни для нас питань будемо на сьогодні ставити крапку. Дякую, що були цього ранку разом із нами. Дякую.